Дмитрий проснулся от звука, которого быть не должно было. В половине третьего ночи в квартире царила мертвая тишина, но что-то нарушило ее, едва слышный скрип входной двери. Он замер, не открывая глаз, слушая каждый шорох. Замок щелкнул осторожно, почти беззвучно. Кто-то вошел. Шаги были легкими, знакомыми. Анна. Но откуда она могла взяться в это время? Он помнил, как она ложилась спать рядом с ним часа 3 назад, в своей обычной пижаме, пожелала спокойной ночи и отвернулась к стене. А теперь она возвращалась откуда-то, где ее не должно было быть. Дмитрий лежал неподвижно, притворяясь спящим. Слышал, как она проскользнула в спальню, как осторожно приподняла одеяло, устраиваясь рядом. Ее движения были отточенными, словно она проделывала это не впервые. Но главное — запах. Резкий, незнакомый мужской одеколон въелся в ее волосы, смешался с ее привычным парфюмом. И еще что-то — легкий, едва уловимый дым сигарет. Тех самых, которые она бросила 10 лет назад после их свадьбы. В груди что-то холодно сжалось. Рука сама собой потянулась в тумбочку, нащупала рукоять старого охотничьего ножа. Подарок покойного отца, который Дмитрий хранил как память. Металл был ледяным, острый клинок слегка давил на подушечки пальцев. Он сжал рукоять крепче, чувствуя, как напрягаются мышцы предплечья. Анна дышала рядом слишком ровно, слишком тихо. Не так дышат люди, которые только что пришли с улицы. Так дышат те, кто пытается не выдать своего бодрствования. Он знал ее достаточно хорошо, чтобы понять. Она не спит, она ждет. Но чего? Дмитрий пролежал так до утра, прислушиваясь к ее дыханию. Каждый ее вздох казался ему угрозой, каждое движение — ложью. Рассвет приполз через щели жалюзи медленно, превращая ночные подозрения в дневную реальность. Утром Анна вела себя, как ни в чем не бывало. Встала, натянула халат, прошла в ванную, вернулась свежая, бодрая, с влажными волосами и улыбкой, заварила кофе, включила новости, села завтракать. Все как обычно, почти. Дмитрий молчал, наблюдая за ней через край газеты. Его взгляд зацепился за ее запястье. Там поблескивал новый браслет. Тонкая золотая цепочка с небольшими камешками. Дорогая вещь. Слишком дорогая для их семейного бюджета. Он точно знал, что не дарил ей этого. И повода для такого подарка в их жизни не было. «Красивый браслет», — сказал он, не отрывая взгляда от газеты. «М?» — Анна подняла голову от телефона. «А, да. Вчера купила. В том магазине, помнишь, где мы с тобой кольца смотрели?» Ложь прозвучала легко, почти небрежно, но Дмитрий помнил тот магазин. Там браслеты стоили половину его месячной зарплаты. Когда Анна собралась на работу, что-то внутри него щелкнуло. Она стояла у зеркала в прихожей, поправляя прическу, а ее телефон лежал на тумбочке рядом. Дмитрий действовал быстро, почти не думая. Вскочил, схватил телефон и выхватил его у нее из рук, когда она попыталась перехватить. «Дима, что ты делаешь?» Ее голос был удивленным, но не испуганным. Он быстро пролистал последние звонки. Кирилл Лебедев, ее начальник. 2 звонка ночью. Еще один номер, незнакомый, с 10 пропущенными вызовами. В сообщениях чисто, слишком чисто для человека, который активно переписывается. «Отдай немедленно!» Анна рванулась к нему, но он отступил. «Кто такой Кирилл? Почему он звонит тебе ночью?» «Это мой начальник. У нас проект горит. Мы работаем в авральном режиме». Она вырвала телефон из его рук, глаза метали молнии. «Ты сумасшедший! Ты мне не доверяешь! Как ты смеешь рыться в моих личных вещах!» Ее крик был яростным, почти истерическим. Она развернулась к выходу, схватила сумку и пальто. «Анна, подожди!» «Не подожду. Я не буду жить под твоим микроскопом. Ты параноик». Дверь хлопнула с такой силой, что задребезжали стекла в окнах. Дмитрий остался один в квартире, сжимая в руке газету и понимая, что его мир только что дал первую трещину. Тишина после хлопка двери звенела в ушах, как колокол. Дмитрий стоял в прихожей, глядя на пустое место, где только что была Анна, и чувствовал, как внутри поднимается горячая волна ярости. Все происходящее казалось нереальным, как будто он смотрел дурной сон, в котором его собственная жена превратилась в чужого, враждебного человека. Он достал свой телефон, посмотрел на экран, где отражалось его искаженное лицо, и швырнул аппарат об стену со всей силы.
Пластик треснул, экран рассыпался паутиной, а осколки стекла со звоном разлетелись по полу. Это принесло секундное облегчение. Хотя бы что-то в этом мире отреагировало на его состояние правильно, разрушившись. В этот момент зазвонил стационарный телефон в гостиной. Резкий настойчивый звук врезался в тишину. Дмитрий нехотя пошел на звук, каждый шаг давался ему с трудом. «Папа?» — голос Егора был тонким, дрожащим. 17-летний парень, обычно говоривший низким, слегка насмешливым тоном, сейчас звучал как испуганный ребенок. «Что случилось?» «Мама звонила, она плакала, сказала, что ты ее ударил». Мир качнулся. Последние остатки привычной жизни рухнули окончательно. Анна не просто ушла, хлопнув дверью. Она нанесла удар в спину, втянув в их конфликт сына. Превратила его из мужа в домашнего тирана. И сделала это мгновенно, профессионально, как будто заранее готовилась к такому развитию событий. «Где ты сейчас?» — хрипло спросил Дмитрий. «В школе, у директора». «Я не знаю, что делать». Голос Егора был полон растерянности и страха. «Мама сказала, что боится идти домой». Дмитрий бросил трубку, не дослушав. Схватил ключи от машины со стола и выбежал из квартиры. Лестница мелькала под ногами, он спускался, перепрыгивая через ступеньки, и в голове билась одна мысль: надо добраться до сына раньше, чем ложь успеет укорениться окончательно. В школе его встретила завуч, сухая женщина с усталыми глазами и привычно скорбным выражением лица. Она что-то говорила о семейных ценностях, о том, как важно решать конфликты мирно, но Дмитрий ее не слушал. Он видел только Егора, сидящего на стуле у стены в приемной. Сын ссутулился, смотрел в пол, и весь его вид кричал о том, что он боится и не понимает, что происходит. «Пойдем домой», — сказал Дмитрий, кладя руку ему на плечо. Егор поднял на него глаза. В них читались вопросы, на которые у отца не было ответов. Они вышли из школы молча. У подъезда их ждала Анна. Она уже вернулась, но выглядела так, будто пережила катастрофу. По скуле тянулась тонкая царапина, у виска наливался синевой кровоподтек. Одежда была слегка помята, волосы растрепаны. Идеальная картина жертвы семейного насилия. Увидев их, она отступила на шаг, инстинктивно прикрыв лицо рукой. «Я упала на лестнице», — произнесла она, обращаясь не к Дмитрию, а к сыну. Убегала в слезах и споткнулась. Но Дмитрий видел ее глаза. В них не было растерянности пострадавшей. Был холодный расчет. Она использовала собственные травмы как оружие против него. Егор метался взглядом между родителями. В его лице читалось смятение, он не знал, кому верить. Анна это заметила и мгновенно воспользовалась. «Не бойся, милый», — сказала она, притягивая сына к себе. «Я здесь, все будет хорошо». «Хватит», — прорычал Дмитрий. «Хватит этого театра». «Какого театра?» Анна подняла на него глаза, полные праведного негодования. «Ты набросился на меня с обвинениями, я испугалась, убежала и упала. А теперь еще и обвиняешь меня в том, что я это специально устроила?» Они поднялись в квартиру втроем, но Дмитрий чувствовал себя чужим в собственном доме. Анна и Егор стояли рядом, а он в стороне, как агрессор, от которого нужно защищаться. Дмитрий прошел на кухню, налил себе стакан воды. Руки дрожали так сильно, что вода расплескалась на стол. Он поднял взгляд и увидел, как Анна что-то тихо говорит Егору. Сын кивал, все больше отдаляясь от отца взглядом. В этот момент что-то внутри Дмитрия оборвалось окончательно. Он сжал в руке стеклянный стакан и со всей силы ударил им об пол. Стекло взорвалось, осколки разлетелись во все стороны. Один из них, самый мелкий, отскочив от плитки, чиркнул Анну по щеке, оставив тонкую алую полоску. Она вскрикнула. Скорее от неожиданности, чем от боли. Егор шарахнулся в сторону, прижавшись к стене. «Все кончено!» — голос Дмитрия сорвался на рык. «Я устал от этого фарса!» Теперь картина была завершена. Вот он, неуравновешенный муж, швыряющий посуду. Вот его жертва с кровью на лице. Анна получила именно то, что ей было нужно. Дмитрий развернулся и ворвался в спальню. Вырвал из шкафа старый походный рюкзак и стал швырять в него первые попавшиеся вещи. Свитер, несколько книг, зарядное устройство. Он не думал о том, что берет. Главное было уйти, оказаться как можно дальше от этого дома, где его собственная семья превратилась в его врагов. Схватив рюкзак, он пронесся мимо застывших в коридоре Анны и Егора. На лице сына он увидел страх и непонимание.
На лице жены холодное удовлетворение. Дмитрий выбежал за дверь и захлопнул ее с такой силой, что в квартире задребезжали все стекла. Потом мчался по лестнице вниз к машине, а в ушах стоял звон разбитого стакана и тишина после собственного крика. Дмитрий мчался по ночной трассе, сжимая руль так крепко, что костяшки пальцев побелели. Его глаза были красными, от ярости, от бессонной ночи, от осознания того, что его жизнь только что развалилась на куски. Фары встречных машин резали зрение острыми лучами, но он не сбавлял скорость. Спидометр показывал цифры, которые в другое время заставили бы его притормозить. Он ехал к Михаилу, старому другу, который жил за городом в собственном доме, единственному человеку, который мог его выслушать без осуждения. Дорога тянулась через промышленную зону, мимо заправок и придорожных кафе, большинство из которых уже закрылись. Внезапно телефон взорвался звонком. Экран засветился, неизвестный номер. Дмитрий нажал на громкую связь, не снижая скорости. «Ты кто такой, чтобы так обращаться с моей Анной?» Голос был хриплым, злым, уверенным в своей правоте. «Еще раз тронешь ее, я тебя сотру в порошок, понял?» Дмитрий нажал на газ. Двигатель взревел, машина рванула вперед. Стрелка спидометра поползла дальше в красную зону. В трубке слышалось тяжелое дыхание человека, ожидающего ответа. «Моей Анной», — хрипло произнес Дмитрий. «Моей женой, хочешь сказать?» «Твоей бывшей», — со злорадством ответил человек. «Она уже подала документы, так что забудь о ней и не приближайся больше». Линия оборвалась. Дмитрий швырнул телефон на пассажирское сиденье и вжал педаль в пол. Машина летела по трассе, оставляя позади редкие огни ночных заведений. Именно тогда он заметил фары в зеркале заднего вида. Сначала они ничем не выделялись среди прочих, но постепенно стало ясно, эта машина держится на постоянном расстоянии, повторяет все его маневры. Когда Дмитрий ускорился, фары приблизились. Когда притормозил, отдалились. Его преследовали. Дмитрий резко свернул направо на второстепенную дорогу. Фары последовали за ним. Он петлял по улицам спального района, делал крутые повороты, но избавиться от хвоста не удавалось. Преследователь знал, что делает. На очередном перекрестке Дмитрий погасил фары и рванул влево, в сторону промзоны. За ним тут же последовала вторая машина, теперь уже не скрываясь. В темноте было видно, как она набирает скорость, сокращая дистанцию. Дорога пошла извилистая, между заброшенными складами и пустырями. Дмитрий вел машину на пределе, чувствуя, как ее заносит на поворотах. Но преследователи были близко. Их фары освещали его зеркала заднего вида белым светом. Впереди показалась проселочная дорога, уходящая в поле. Дмитрий рванул туда, надеясь оторваться по бездорожью. Машина подпрыгнула на выбоине, потом еще раз, на глубокой колее. На третьей кочке переднее колесо ушло в яму, руль выкрутило из рук. Все произошло в секунду. Машина занесло, она несколько раз провернулась вокруг своей оси и с глухим ударом врезалась в толстый ствол придорожного тополя. Лобовое стекло взорвалось тысячами осколков, подушки безопасности выстрелили с оглушительным хлопком, ударив Дмитрия в лицо и грудь. Мир качался, в ушах звенело. Дмитрий с трудом расстегнул ремень безопасности и выбрался из искореженной машины. Ноги плохо держали, перед глазами плыли цветные пятна. Капот был смят, из радиатора валил пар. За его спиной остановилась вторая машина. Хлопнули дверцы. Дмитрий обернулся и увидел, как из темного джипа выскакивают трое мужчин. Первым был Кирилл Лебедев, высокий, спортивного телосложения, в дорогой куртке. За ним шли двое амбалов в спортивных костюмах. У одного из них лицо было искажено ухмылкой. «Ну что, доигрался, архивариус?» — рычал Кирилл, приближаясь. «Думал, от меня удерешь?» Дмитрий огляделся. Они были одни на пустой дороге, в стороне от любых свидетелей, ближайшие дома за несколько километров. Он нащупал рукой камень величиной с кулак, поднял его и развернулся лицом к приближающимся мужчинам. «Не подходи!» — хрипло предупредил он. Кирилл только усмехнулся и махнул рукой своим людям. Амбалы двинулись вперед. Камень со свистом рассек воздух. Дмитрий метил в голову Кирилла, но промахнулся. Булыжник пролетел мимо, ударился о капот джипа и со звоном отскочил в траву. Кирилл даже не дрогнул, только презрительно усмехнулся. «Взять его!» — бросил он амбалом, отступая на безопасное расстояние. Первый бросился вперед, коренастый, с бритой головой и шрамом на подбородке.
Он двигался быстро, но Дмитрий успел увернуться в сторону. Второй зашел справа, отрезая путь к отступлению. Они работали слаженно, привыкшие к такой работе. Бритоголовый схватил Дмитрия за плечи и с силой прижал к искореженному капоту его машины. Острый край металла впился в спину. Дмитрий почувствовал, как у него перехватило дыхание, но успел сгруппироваться. Резко дернул головой вперед, ударив нападавшего лбом в переносицу. Хруст. Амбал взвыл и отпустил Дмитрия, зажимая лицо руками. Но второй уже был рядом. Тяжелый удар в ребра отправил Дмитрия в бок. Он споткнулся, но удержался на ногах. Началась драка. Настоящая, уличная, без правил. Дмитрий дрался как загнанный зверь, кулаками, локтями, коленями. Он бил туда, куда мог дотянуться, уворачивался от ответных ударов, использовал каждую секунду передышки. 45-летний архивариус против 2 профессиональных бойцов. Но отчаяние придавало ему силы. Кирилл стоял в стороне, курил и покрикивал на своих людей. «Быстрее! Что вы с ним возитесь? Одного интеллигента не можете скрутить!» Дмитрий успел ударить второго амбала коленом в пах. Тот согнулся. Дмитрий попытался прорваться мимо него, но Бритоголовый перехватил его. Тяжелый кулак врезался в живот. Мир вспыхнул белым. Дмитрий упал на колени, задыхаясь, перед глазами плыли черные пятна. Амбалы схватили его под руки и швырнули в придорожные кусты. Ветки впились в лицо и руки, что-то острое полоснуло по боку, оставив горячую линию боли. Дмитрий рухнул в заросли шиповника, чувствуя, как колючки рвут одежду и кожу. «Ну как, доволен?» Кирилл подошел ближе, глядя на него сверху вниз. «Это только начало. В следующий раз будет хуже». Амбалы смеялись, отряхивая руки. Один из них, тот, что со сломанным носом, ругался. Они явно считали дело сделанным. Именно в этот момент Дмитрий увидел свой шанс. Пока они праздновали победу, он лежал неподвижно, притворяясь более избитым, чем был на самом деле. Боль в боку была острой, но не критичной. Ноги слушались. Главное, они расслабились. Дмитрий резко вскочил на ноги и рванул в сторону. Движение было настолько неожиданным, что амбалы просто не успели среагировать. Он проскользнул между ними, как тень, и бросился к лесу, который темнел метрах в 50 от дороги. «Стой!» — заорал Кирилл. «Поймайте его!» За спиной раздались крики. Топот тяжелых ботинок, треск ломающихся веток. Амбалы бросились в погоню, но Дмитрий уже исчез в кустарнике. Он бежал, не разбирая дороги, продираясь сквозь заросли, спотыкаясь о корни, падая и тут же вскакивая. Ветки хлестали по лицу, шипы рвали одежду. Дыхание горело в груди. Но он бежал, потому что остановиться означало конец. За спиной слышались голоса преследователей, они становились все тише, но не исчезали совсем. Дмитрий добежал до густой чащи и рухнул за толстым стволом дуба, задыхаясь. Тишина. Только его собственное прерывистое дыхание и далекий шум ветра в листве. Преследователи отстали. Он был ранен, избит, но свободен. И впервые за этот кошмарный день почувствовал что-то похожее на облегчение. Дмитрий добирался обратно в город пешком. Избитое тело ныло с каждым шагом, грязь въелась под ногти и в волосы. Он шел по обочинам, избегая основных дорог, прячась от редких машин. Несколько раз падал от слабости, поднимался и шел дальше. К утру он добрался до своего района. Мысль идти к Михалу теперь казалась бессмысленной. Что он мог сказать другу? Что его жена предала его, а ее любовник избил и бросил умирать в лесу? Нет, ему нужны были ответы. Настоящие ответы. Дмитрий знал о существовании запасного входа в их дом, через подвал, где располагались складские помещения. Старая система вентиляции соединяла подвал с квартирой через служебный люк в кладовке. Он пользовался этим ходом только раз, когда забыл ключи, но путь помнил. Спуститься в подвал оказалось просто. Замок на двери был сломан уже несколько месяцев, а управляющая компания не торопилась его чинить. Дмитрий пробрался через лабиринт труб и коробок, нашел нужную вентиляционную шахту и с трудом протиснулся через нее. Люк в кладовке поддался после нескольких попыток. В квартире была тишина, но не пустая. Та особенная тишина, которая бывает, когда люди есть, но стараются не шуметь. Дмитрий осторожно прошел через кладовку, выглянул в коридор. Свет был включен только в спальне. Оттуда доносились приглушенные голоса. Он подкрался к двери на цыпочках, прижался ухом к деревянной поверхности. «Говоришь, что он психанул?» — смеялся знакомый голос Кирилла.
Швырял посуду, орал как сумасшедший. Идеальная картинка домашнего тирана. «Он и правда начал подозревать», — отвечала Анна. В ее голосе не было ни капли раскаяния, только деловая озабоченность. «Хорошо, что все сложилось. Твой дурачок даже не представляет, как долго мы его водим за нос». Кирилл явно наслаждался ситуацией. «Помнишь, как ты выманивала у него данные для моей диссертации? Он так трогательно делился с тобой своими находками. Думал, что жена его работой интересуется». Анна рассмеялась, звонко, без тени совести. «Боже, да он готов был мне любые архивы показать, лишь бы я его похвалила. Я играла на его чувствах, как на пианино. Дорогой, ты такой умный, покажи мне еще эти документы, объясни, что это значит». И он верил каждому слову. Дмитрий сжал кулаки так сильно, что ногти впились в ладони. Все эти месяцы, когда он думал, что Анна наконец-то начала интересоваться его работой, когда он с таким энтузиазмом рассказывал ей о своих открытиях, показывал редкие документы, все это было спектаклем. Она не просто изменяла ему, она грабила его профессионально. «А сейчас что?» — продолжал Кирилл. «Мои люди его хорошенько отделали. Думаю, он еще долго будет лизать раны». «Неважно», — в голосе Анны появились деловые нотки. «Завтра вечером банкет в отеле за мой новый статус вице-президента. Нужно будет оформить все бумаги окончательно. И не забудь, я должна буду кое-что сделать для нас с документами Дмитрия. Последние материалы, которые он еще не показывал». «Конечно», — голос Кирилла стал хищным. «Что угодно. Ты же знаешь, как получить от него все, что нужно». Дмитрий замер. Теперь все стало ясно. Он был не просто обманутым мужем. Он был жертвой профессионального мошенничества. Анна не просто спала с другим, она систематически крала его научные разработки, а Кирилл использовал их для собственной карьеры, и они планировали продолжать. Ярость поднялась в нем волной, горячей и ослепляющей. Все унижения, вся боль, весь стыд последних дней свернулись в одну точку и взорвались. Он больше не мог слушать. Дмитрий толкнул дверь спальни. Петли рванулись с громким лязгом. Доски разлетелись в стороны, как шрапнель. Анна вскинула руки, пытаясь прикрыть тело простыней. Кирилл вскочил с кровати, глаза его расширились от неожиданности. «Что ты здесь делаешь?» — выкрикнула Анна, голос ее дрожал, но пытался звучать уверенно. Дмитрий не стал отвечать. Он шагнул вперед и схватил Кирилла за грудки, с силой оттолкнул. Тот полетел через комнату, хрустнув спиной о шкаф и рухнув на пол. Дмитрий мельком увидел, как из-под шкафа выкатился мелкий обломок дерева. Со стола он выхватил тяжелый бронзовый пресс для бумаг. Массивный, холодный, с рельефным узором. Кирилл пытался подняться, заерзал, как раненый зверь. Дмитрий поднял пресс и опустил с разбега. Удар пришелся рядом с головой. Дмитрий в последний момент передумал. Анна закричала истошно, рванулась к двери. Дмитрий подскочил, схватил ее за волосы и дернул назад. Ее крик оборвался на полуслове. Он швырнул ее на ковер, она слабо опустилась, прикрыв лицо руками. В этот момент дверь распахнулась, и в комнату ворвался Егор. Плечи его дрожали, глаза были широко раскрыты от ужаса. «Отец, нет!» — выкрикнул он, но слова пронзили Дмитрия, как раскаленная проволока. Он замер, глядя на сына и на жену, свернувшуюся клубочком. Дмитрий отпустил руки. «Собирай свои шмотки, мразь, и проваливай!» — сорвался у него рык. Он схватил лежавший рядом чемодан Анны, выволок его в коридор. «И чтобы никогда больше я тебя не видел, и забери свое говно!» Он указал на Кирилла, затем он хлопнул дверью, звук отдавался эхом по пустому коридору. Наконец он опустился на пол в спальне, прижав спину к древесине порога. Взгляд его был пуст, руки дрожали без сил. В голове стояло лишь одно — все кончено. Дмитрий проснулся в 5:30 утра, как обычно. Новая квартира была меньше прежней, двухкомнатная в другом районе, без лишних воспоминаний. Егор спал в соседней комнате, его дыхание было ровным и спокойным. Больше никого. Старую квартиру пришлось продать быстро, почти за полцены. Соседи шептались в подъездах, журналисты несколько раз пытались взять интервью. История получилась громкая. Известный ученый избил любовника жены. Карьера Кирилла закончилась в тот же день. Фонд уволил его еще до выписки. Репутация была уничтожена безвозвратно. Дмитрий надел спортивную форму и вышел на утреннюю пробежку. Это стало ритуалом. Каждый день в одно и то же время, один и тот же маршрут через парк. Его движения за эти месяцы стали отточенными, жесткими. Пробежка была не для здоровья, она была для контроля.
контроля над собой, над своими мыслями, над той яростью, которая все еще тлела где-то в глубине. Телефон молчал. Дмитрий заблокировал все номера Анны еще в первую неделю, когда она названивала по 10 раз в день. Потом она стала писать сообщения с чужих номеров, умоляла о встрече, просила прощения. Он блокировал и их. Каждый новый номер, методично, без эмоций. На 3-м месяце он увидел ее на улице. Случайно, возле супермаркета, куда зашел купить продукты. Она стояла у автобусной остановки, и он едва ее узнал. Изможденная, постаревшая лет на 10. Волосы потускнели, взгляд потух. Фонд уволил ее сразу после скандала, новую работу найти не удавалось, репутация следовала за ней везде. Она увидела его и сделала шаг навстречу. Рот ее приоткрылся, будто хотела что-то сказать. Дмитрий посмотрел на нее прямо, спокойно, без ненависти, без жалости. Просто посмотрел и прошел мимо. В груди была только холодная пустота, как в морозильной камере. Она осталась стоять у остановки, проводив его взглядом. Егор оправлялся медленно. Первое время после того дня он почти не разговаривал, ел через силу, проводил дни за компьютером. Но постепенно начал выходить из шока. Теперь они с отцом ужинали вместе, иногда говорили, осторожно, избегая болезненных тем. Сын больше не задавал вопросов о матери. Видимо, понял, что некоторые вещи лучше оставить в прошлом. Дмитрий по-прежнему работал в архиве. Та же работа, те же документы, но что-то изменилось. Прежней одержимости не было. Он делал свое дело качественно, но без того горящего интереса, который раньше заставлял его засиживаться допоздна. Теперь он приходил ровно к 9, уходил ровно в 6. Жизнь стала упорядоченной, предсказуемой, пустой. Пробежка подходила к концу. Рассвет разгорался над городом, окрашивая небо в холодные розовые тона. Дмитрий остановился у скамейки в парке, восстанавливая дыхание. Вокруг была тишина, только шелест листьев и далекий шум просыпающегося города. Он был один. Полностью, окончательно один. И это было его выбором. Та старая жизнь умерла в тот день вместе с доверием и любовью. То, что осталось, можно было назвать свободой. Но эта свобода пахла разбитыми надеждами. Она давала покой, но не счастье. Дмитрий развернулся и медленно пошел домой. Впереди был обычный день. Работа, ужин с сыном, чтение перед сном. Простая, честная жизнь без лжи и предательства. Может быть, этого было достаточно. Может быть.